Тепло, светит солнце, офигительная погода. Что должен сделать часовой, чтобы стало еще лучше? Конечно же, сделать распаковку. А что бы ему такое распаковать? Чтобы оно было большое, интересное, и это был бы не фонарик. Точно, я придумал. Будем распаковывать электросамокат. Какой бы электросамокат распаковать? Мы распаковывали TX01, а теперь мы распакуем самокат, который стоит ровно в 2 раза дороже, и это ES Max. Погнали. Та-дам! Приходит, значит, он в такой вот упаковке. Упаковка, кстати, идентичная TX01, но он тяжелее. Весит он 18,5 килограмм. Напомню, это модель ES Max. Если вы заметили белые штуки у меня на лице, не переживайте, я на нем еще не катался, не падал. Это просто небольшая косметическая операция, и зачем-то мне вот такую штуку налепили, поэтому пугать вас дальше не буду и сделаем крупный план. В углу вы видите QR-код, который ведет на приложение, которое можно поставить как на Android, так и на iPhone. Но, к сожалению, у меня поставить не получилось, поэтому я под видео поставлю ссылочку, откуда все нормально скачивается и работает. Вот таким образом запаковано все изнутри. И, как вы видите, даже если его перевернуть, то никаких проблем с ним быть не должно, потому что везде есть вот такие вот упоры. То есть, в принципе, как вы его не положите, то повредить, не скинув его с 2-метровой высоты, я думаю, не получится. Настолько плотно упаковано, что руку, собственно, некуда и поддеть. Ладно, сейчас попробуем. Вот так. Не забываем вытащить вот такой вот пакет. В нем зарядка и инструмент для сборки. А теперь немножко о том, почему именно ES Max и какие недостатки исправили по сравнению с моделью TX01. Во-первых, здесь идут нормальные колеса. И поверьте, если вы заезжали на бордюр на 8-дюймовых, у которых покрышки не накачиваются, вы разницу ощутите очень и очень хорошо, причем на своих ногах. Плюс, естественно, здесь наконец-то появилась подвеска. Без подвески, конечно, можно ездить, но только по ровному асфальту. Если начинаются выбоины, без подвески печально. Давайте сразу закрепим руль, потому что у меня есть подозрение, что он здесь совершенно никак не соединен. Сразу то, что заметил, изменилась система крепления. Я позже все подробно покажу, а пока давайте все-таки его соберем. Да-да-да, привод теперь у нас не на переднее колесо, а на заднее. Почему это лучше? Потому что при езде под гору, а этот скутер может ехать под 30 градусов, перераспределение усилия будет, конечно же, на заднее колесо. Если у вас будет тянуть переднее, то оно просто будет прокручиваться. Кстати, здесь моторчик уже не 350, а 500 ватт. Плюс здесь есть водозащита. Плюс, естественно, амортизаторы как сзади, так и впереди. Аккумулятор у нас 14,5 ампер на 42 вольта. То есть должно хватать по заявлению производителя на 35-45 километров. Но будем честными, если он будет проезжать 30 километров, это хорошо. И вот вопрос, куда прикручивать ножку? Та-дам! Наконец-то я нашел, куда прикручивать ножку. Все вроде бы просто, но мне почему-то казалось, что она должна быть где-то здесь. Она здесь. Ну ладно, будем крутить. Хорошо, что в комплекте есть шестигранники под все винты, которые идут в комплекте. Иначе, если вы забираете, к примеру, на почте, то у вас будут небольшие проблемы, потому что поедете вы без ножки. Вот такую штуку мы наблюдаем на наклейке. Как вы видите, здесь указано, что у нас ограничение скорости 25 километров, мощность мотора 500 ватт, максимальная нагрузка 120 килограмм. Скорее всего, 25 километров это больше надпись, потому что даже в более слабом 350-ваттном скорость была около 30. Ножку я прикрутил, и я теперь понимаю, насколько это высокий электросамокат. Если предыдущий был, наверное, сантиметров на 10 ниже, то здесь руками будет держаться просто удобно. Во-первых, ручки больше. Во-вторых, площадка здесь, наверное, процентов на 30 больше, и можно нормально становиться ногами. Переплачивая всего 100 евро, ощущений вы получите, я думаю, на порядок больше. Это мы, конечно, проверим, но вот эта вот посадочная площадка для моих ног мне уже нравится, потому что на TX01 она слегка маловата, а здесь она прям вот в самый раз. Чтобы случайно не навернуться, конечно же, не забываем закрутить вот сюда 4 винта. Винты, кстати, с фиксирующей синей фигней, то есть они выкручиваться не должны. Вот таким образом светит фара. Фара никого слепить не будет, но я подозреваю, что желательно поставить еще дополнительный свет, чтобы хорошо видеть вперед, если вы собираетесь, конечно, ездить ночью. Наконец-то при езде по плитке я себя чувствую спокойно. У меня нет ощущения, что колеса пластиковые, и каждую выбоину я не чувствую копчиком. Еду спокойно, размеренно, и под горку он практически не сбавляет скорость. То есть вот под такой уклон он идет около 20 километров, причем он переходит в режим круиза и спокойно вас вывозит на самую горку.
Возможно, из-за того, что колеса стали больше. Возможно, из-за того, что самокат стал длиннее и выше, я чувствую на нем себя намного увереннее. Даже проезжая по листьям, я не чувствую никакой опасности. А когда вам нужно чуть-чуть притормозить, например, когда идут люди, вы буквально немножечко дотрагиваетесь до тормоза, и он задним колесом начинает аккуратно электромотором подтормаживать. И можно спокойно спускаться с горы. Если гора, конечно, будет более крутая, там уже нужно хорошо придавить. А с небольшой горы буквально чуть-чуть докасаетесь и спокойно себе катитесь. Там, где проходят люди, я не рекомендую ехать больше 12 километров, потому что вы всегда сможете среагировать и ни в кого не врежетесь. Я раньше задавал себе вопрос, почему после дождя черви выползают, а самокатчики заползают. Оказывается, если ехать после дождя, да еще по листьям, да еще немножечко нажать на газ, самокат уходит в занос и можно повредить нос. А вообще, после дождя я вообще не рекомендую ездить, особенно если осень и есть листья. Передо мной, когда я ехал на машине, и самокатчики, и скутеристы падали, и не всегда это весело выглядело. Приложение, которое идет к самокату, ES-Max, и вот что я выяснил опытным путем. Оптимально поставить, чтобы было ускорение и торможение на 8. Тогда довольно он весело стартует и нормально притормаживает с горки. Также рекомендую включить круиз-контроль и не помешает поставить режим старта кикстартер, потому что если у вас стоит прямой старт, то, например, зайдя куда-нибудь в супермаркет и случайно на автомате нажав на качельку скорости, он начинает стартовать и там уже как повезет, а обычно не везет. Покатавшись пару дней, я для себя понял, что ES-Max неплохая альтернатива для велосипеда, особенно если вам не хочется крутить педали. Стали, нажали и погнали. Из нюансов, которые удалось заметить в течение 2 дней, которые я катался, это какие-то странные звуки где-то в районе переднего колеса. И не совсем понятно, то ли это отбой подвески, то ли это в районе крепления руля, там есть такой язычок, болтается туда-сюда, это мы уже разберем во второй серии. А я для себя отметил, что данный самокат неплохо подходит для холмистой местности. Что с горы, что на гору он заезжает очень уверенно и можно нормально тормозить. Конечно, после дождя с горы я съезжать крайне не рекомендую, а если погода сухая, то поездки как на гору, так и с горы доставляют только положительные эмоции, и даже иногда хочется проехать мимо дома, сделать еще кружок, чтобы потом вернуться. Дизайн самоката мне лично понравился, сочетание черного и желтого выглядит отлично. Единственное, что я бы добавил, это, конечно же, поворотники, потому что это безопасность. Я бы добавил в руль и поставил бы в районе заднего красного фонаря. А как вам дизайн данного самоката? Возможно, что-то хотели бы сюда добавить, напишите в комментариях, интересно будет почитать. А пока продолжаем и едем дальше. Птичкам тоже было интересно. Пару дней я покатался на данном аппарате, и мне показался довольно интересным он. Во-первых, он реально стал подходить для взрослых. И он большой не потому, что впереди меня стоит, а реально он большого размера. И, если честно, на этом скутере уже ездить намного более безопасно. Свет мне изначально показался слабоват, но, как вы видите, начинает немножечко темнеть, и его уже очень прилично видно, и он светит лучше, чем, скажем так, 10-баксовые фонари, которые продаются для велосипеда, а это уже хорошо. Самое интересное, перестала напрягать плитка, потому что на первой модели, когда вы едете по плитке, вы делаете вот так. Посмотрите, как отрабатывает подвеска неровности. Я специально через эту яму проезжал максимально быстро, и проблем вообще никаких не было. Единственное, иногда передняя часть какой-то звук отбоя издает. Я, честно говоря, не рисковал. Во втором видео мы разберем, смажем герметом, и тогда уже сможем проехать по лужам. Пока вроде бы она есть, так как тянутся небольшие полосочки, видно, чем-то ее заклеивали, нижнюю часть корпуса. Но я бы не рискнул в лужи заезжать, потому что аккумулятор — это такая штука, которая, если перегорит, то толку от этой штуки также не будет. Максималочка около 31-32 км в час. Да, написано 25, но вот когда вы выбираете макс, то чуть-чуть быстрее он едет. Можно с горы поехать и еще быстрее, но я быстрее 35 не разгонял, потому что я на таком мелком транспорте экстренное торможение не отрабатывал, поэтому мало ли что, вот 35 это максимум, а лучше до 30 ездить и затормозить в любой ситуации. По дальности производитель заявляет 35-45, но мы-то понимаем, что тестирование проходит с помощью специально обученного человека, который весит 50 килограмм, я вешу 75, то есть хорошо, если я проеду 25-30. И немножко по качеству материалов. Ручки стали нормального размера, то есть у меня абсолютно нормально влазит рука, более адекватно работает качелька ускорения, ну, как-то она более плавно срабатывает. Больше меня радует, когда я съезжаю со склона,
я могу спокойно тормозить. То есть я торможу и не переживаю, что он перевернется. Вот моделька 0.1, она как-то непрогнозируемая. То есть она останавливается, но у меня нет ощущения, что я с 30 отторможусь и все будет со мной в порядке. Здесь то ли из-за того, что он длиннее, то ли из-за того, что больше колеса, то ли из-за подвески. Я как бы вообще не напрягаюсь. 30 км скорость маленькая, но я вам скажу, если самокат маленький, то она ощущается в 2 раза быстрее. Как видите, свет становится и еще ярче. И пока совсем не стало темно, скажу вам, с 11 на этот самокат будут неплохие цены, около недели. Ссылочку я оставлю внизу. И если вам такой формат заходит, то пока никаких негативных моментов я по нему не нашел. Да, в следующем видео мы проверим, сколько он проезжает, но это нужно выбрать хорошую площадку, чтобы можно было вверх-вниз ездить, по кругу, в общем, чтобы усадить его быстро и четко замерить, сколько он проезжает. По водозащите тоже разберем, проверим в следующем видео. По надежности я вам не скажу, это нужно попользоваться, ну, хотя бы полгода. А пока ощущения вполне себе неплохие, так что моделька получилась интересная. И, кстати, скажите, видео про электросамокаты вам интересно? То есть первое видео, я смотрю, как-то совершенно не зашло, поэтому, если интересно, то буду продолжать снимать, потому что мне интересно поездить на вот такой вот технике. Пока совсем темно не стало и не сел аккумулятор, я погнал отсюда.